Космос принято считать безмолвным, ведь в вакууме звук не распространяется. Однако китайский астронавт Ян Ливей опроверг это представление, когда в 2003 году во время миссии Чинжоу-5 услышал странный звук с внешней стороны корабля. По его словам, он напоминал удар деревянным молотком по металлу и проявлялся с перерывами. Астронавт проверил оборудование, но источник обнаружить не удалось. Затем в 2005 году экипаж Чинжоу-6 сообщил о таком же шуме. То же самое повторилось и в 2008 на борту Чинжоу-7. 3 разных миссии, разные экипажи и один и тот же звук, как будто кто-то стучится в корпус снаружи. Ученые предположили несколько объяснений. Возможно, корабль задели микрометеориты или космический мусор. Есть версия, что из-за резких перепадов температуры обшивка корабля сжималась и расширялась, создавая щелчки. Другая гипотеза – вибрация от воздуха, выходящего из внутренних систем. Все варианты звучат логично, но ни один до сих пор не подтвержден.